После начала грузино-абхазского конфликта и ввода войск Госсовета Грузии в Абхазию, общественно-политические и национально-патриотические движения и объединения республик Северного Кавказа выступили с заявлением о поддержке борьбы абхазского народа за его свободу и независимость. С такими заявлениями выступил и Ингушский демократический союз Ингушетии НИИСХО. Ингушское национальное общественно-политическое движение НИИСХО организовано в мае 1988 года Исой Кадзоевым вместе с единомышленниками. Позже переименована в Ингушскую демократическую партию НИИСХО. В настоящее время организация носит название Демократический союз НИИСХО, и Иса Кадзоев по сегодняшний день остается членом партии и одним из лидеров. В этой связи хочется напомнить о выступлении Исы Кадзоева в парламенте Грузии 9 апреля 1991 году. Когда мы собираемся, особенно кавказцы, на пиршественные столы, мы много хороших слов говорим друг другу. Грузины, сегодня вы поймете, кто у вас братья, а кто просто люди разговора. Сегодня вы это поймете. Сегодня я думаю, что депутаты грузинского парламента прекрасно знают, что в дальнейшем у вас будут тяжелые дни. Но ни шагу назад. Надо железно стоять. Теперь мы там живем с севера от вас. Нас, ингушей, немного. Но то, что есть, в вашем распоряжении будут. Я в этом железно уверен. О поддержке абхазов ингушами был железно убежден и Муса Алдаганов. Когда я завел разговор о причинах такой позиции с их представителем Поповым, тот начал рассуждать о том, что такие санкции ударили бы и по Абхазии. Подискутировал я в перерыве о ситуации в Абхазии и с другим ставропольским конгрессменом Мусой Алдагановым, ингушом по национальности. Однако, когда уже после окончания совещания поинтересовался мнением об абхазо-грузинской войне у представителей Ингушетии, те даже обиделись. Какие могут быть сомнения в нашей поддержке абхазов? Участие ингушских добровольцев в составе войск Конфедерации народов Кавказа, воевавших за освобождение абхазского народа, было ощутимо. Данные об их количестве разнятся от 35 до 70 человек. Ингуши-добровольцы, погибшие в войне за освобождение Абхазии. Белхароев Назир, ноябрь 1992 года. Вилхиев Леча, ноябрь 1992 года. Шадиев Руслан, январь 1992 года. Евлоев Ибрагим, июль 1993 года, раненый попал в плен, был замучен. Ужахов Руслан, сентябрь 1993 года. Таршхоев Беслан, сентябрь 1993 года. Киев Адам, пропал без вести. 7 сентября президент Анква подписал указ о награждении посмертно добровольца из Ингушетии Назира Белхароева медалью за отвагу. 28 сентября 2018 года указом президента Республики Абхазия Рауля Хаджимба были награждены орденом Леона ингушские бойцы Цычоев Батыр Залимханович, Цычоев Руслан Залимханович, Шадиев Руслан посмертно. Не остались ингуши в стороне, и когда беда пришла в дом других своих кавказских братьев, осетин, ибо долг соседа первым прийти на помощь. Ингуши на помощь братьям шли не позади российской армии, а впереди, расчищая путь и ведя за собой грозную армаду, готовую стереть с лица земли Грузию. Спустя 16 лет после осетино-ингушского конфликта, в августе 2008 года, когда Грузия начала артиллерийский обстрел Цхинвала, Россия встала на защиту Южной Осетии. В операции по принуждению к миру принимал участие и Юнусбек Евкоров. Думал ли он о том, что защищает, быть может, именно тех, кто убивал, калечил, насиловал в его родном селе? По идее, человек должен быть обиженным. По идее, человек не должен принять участие в том, чтобы защищать осетинский народ, потому что с ними был конфликт, потому что были потери, погибшие и с одной, и с другой стороны. Но он государственный человек, он генерал, он уже на тот момент герой России. Вот над этим надо подняться.
И для него главное – это жизнь человеческая. Поэтому в этом конфликте он принимал участие начальником разведки, и от его информации зависело, насколько можно сохранить жизнь простых, обычных граждан Южной Осетии. Дело не в осетинах, не в ингушах. Это геополитика, это стратегия, это интересы Российской Федерации. И за интересы нашей великой страны и каждый из нас присягу принимал и долг свой выполнял. А зачем мы тогда нужны? Здесь нет никаких там сомнений или вопросов. Надо, будем воевать на любом направлении, в любом месте. Мы не против вашей дружбы с грузинами. Любите их первой любовью, но не пытайтесь при этом вбить клин в грузино-чеченские отношения, постоянно напоминая об участии наших добровольцев в Абхазии и российских военнослужащих из числа чеченцев в осетино-грузинской войне, подчеркивая при этом якобы нейтральную позицию, занятую ингушами в этих конфликтах. Быть может, тогда ваша любовь покажется искренней вашим новым братьям. Наши лучшие годы и останется в сердце этот ветер свободы. Так и Путину передайте наш слова, что мы его уважаем, и если бывает возможность, даже целуем мы его из-за уважения к нему.